Так, дорогие друзья, запись запущена после нашего интервью с Мусой Темишевым. По обоюдной договоренности с нашим гостем мы даем возможность всем нашим слушателям, а их более 80 тысяч активных, и все активные выведены на большой экран, неактивные спрятаны нашим техническим персоналом. Напоминаю, мы вещаем из Вашингтона, округ Колумбия, Соединенные Штаты Америки. Финансируемся частично Госдепом, Конгрессом, а также Сенатом США. У нас более 4000 технических модераторов, которые находятся в 4 уголках земного света и успешно отбивают атаки русского теоретического образования, DOS и вирусные атаки на нашу свободную площадку. Напоминаю, эта площадка создана свободными людьми для свободного волеизъявления. А сейчас мы даем возможность всем нашим слушателям задавать вопросы Мусе Темишеву. Поднимайте руки, мы будем вас включать. Вы задаете вопросы, он вам отвечает. Мы не входим в дебаты, в дискуссии, мы не даем оценочные персональные вот эти вот всякие оценки нашему гостю. Задаем вопрос, ответ. Если достаточно, еще один вопрос. Но не стараемся получить тот ответ, который мы хотим получить. Давайте, первым у нас будет гость Дмитрий. Включаем микрофон Дмитрию. Дмитрий, ваш вопрос нашему гостю. Приветствую вас, Муса. Мое имя Дмитрий. Я представитель Volksdeutsche Поволжья и Прибалтики. У меня такой исторический вопрос, в ближайшей истории. Когда формировалась Чеченская республика в условиях постсоветской номенклатуры, в условиях формирования какую роль сыграла деятельность Авторханова и его политические взгляды, убеждения и его деятельность? Спасибо за ответ. Роль Авторханова, она не только в судьбе чеченского народа высока, она, в общем-то, сыграла выдающуюся роль в формировании мировоззрения лучших представителей российских демократов. Он, по признанию Виктора Суворова, некоторых других, я всех не помню, Виктор Суворов считает Авторханова своим учителем, например. Роль высока, очень высока была роль Авторханова. Вообще во всей России, не только в Чечне. А для нас он вообще был знаменем, был и есть, и останется. Я ответил, Дмитрий? Да, благодарю вас, Муса. Так, хорошо. Я так понял, чтобы было понятно для наших слушателей, разговор и речь об Абдурахмане Авторханове. Правильно мы поняли? Да. Было понятно, потому что у нас в Отечественном районе тоже был еще один Абдурахманов во время президентства Дудаева. Это национальный предатель был, о нем не надо вспоминать сейчас. Да. Хорошо. Дмитрий, спасибо вам за вопрос. Сейчас будет вопрос задавать, руку тянет очень упорно крестный отец. Мы дадим ему возможность задать вам вопрос. Отец, говорите, ваш микрофон включен. Крестный отец, ваш микрофон включен, говорите, мы вас слушаем. Вас не слышно, крестный отец. Если кто-нибудь другой, кто хочет задать вопрос нашему гостю, пожалуйста, тяните руки, мы будем включать микрофон. Крестный отец очень сильно упорно тянул руку, но когда ему включили микрофон, он не задает вопрос. Мы думали, будет какой-то вопрос, но, к сожалению, он вопрос не задает. Хорошо, мы дадим слово Лехагу, потому что он буквально некоторое время тому назад тянул руку. Если у него есть вопрос, он может его задать. Микрофон ему включен. Как мы видим, вопросов нету. Видать, вы были очень
вы были очень, как сказать, вы очень хорошо во время своего интервью четко, ярко изложили вашу позицию и исторические события. Поэтому у людей нет больше вопросов. Давайте дадим возможность Карену. Может быть, Карен может что-нибудь скажет, наш гость. Карен, ваш микрофон включен, можете просто что-нибудь сказать для того, чтобы другие как бы подумали, может быть, у них появятся какие-то вопросы между делом. Тут руку тянет Ширлам. Дайте ему слово. Так, так, наши технические модераторы ищут Ширлам. Да, вот, включайте им микрофон, пожалуйста. Ширлам, ваш микрофон включен, говорите. Büyük Хюльмасер Мошел, Душек Масяга. Всем доброго вечера. Муса, Гладу, Шаюса, Голцинов. Я вот сейчас послушал, и такое впечатление, что ты, вот как ты сказал, по твоим словам, ты сожалеешь, что вначале принимал участие в свержении Довку Завгаева. У меня вот такой вопрос вот тем молодым людям, примерно Цюка, которые сейчас готовы усердствовать для освобождения своей нации, Родины. Что ты нам сейчас советуешь делать? Вот просто так, мне интересно твое мнение. Хауайлю, Верлаунса. Ну, во-первых, сохранить себя, не влазить в разные авантюры. Главная задача любого чеченца сейчас сохранить себя для будущих баталий, для будущих процессов. Да? Вот, просвещаться молодежи, пытаться, вот, если кто-то из вас хочет заняться политикой, надо знать, что политика – это не грязная вещь. Это есть расхожее мнение, что политика – это грязная вещь. Это неправда. Политика – это чистейшая вещь. Вот, все зависит от того, с каким намерением ты вступаешь в политику. Если ты вступаешь в политику с болью о народе, хочешь облегчить судьбу народу, то политика – это поэзия, высшая поэзия, божественная поэзия. И в политике надо быть честным всегда. Потому что любая кривда, любая ложь в политике, она рано или поздно она узнается. И в политике невозможно скрыть ложь. Вот. Быть правдивым. Вот. И готовиться к будущему. Вот. Будущее уже скоро наступит. Да, молодой. Вот когда кремлевский этот Чикатило будет сковырнут со своего места, вот, дома произойдут события, они могут быть кровавые, к сожалению. Вот, чтобы они не были кровавые, вот, нам нужно искать пути компромисса, внутринационального компромисса. Вот каждый из вас должен думать, вот каким образом вот, надо бы дардил мадовый, чирщу, в общем, там, обиды, там, притеснения были, убийства были, ужасное, состояние ужасное. Вот как в этом ужасном состоянии добиться компромисса, это у меня фантазии не хватает, например. Есть у меня там свои соображения, но и они при внимательном там разборе весьма бледны, мои соображения. У меня ума не хватает пока вот, придумать вот такой путь, чтобы достичь внутринационального примирения. Да? Вот как это сделать? Вот думайте все над этим. Вот. Ну, в общем, все. Такое Бартал пожелание. Дегрейс Муса. Спасибо, Муса, за ваш ответ. Спасибо за вопрос Ширлам. В переводе с чеченского Ширлам это значит «старая гора» или «древняя гора», смотря какое смысловое значение мы придаем этим словам. У нас в гостях Сэм. А как мы знаем, Сэм очень ярый, тоже такой, знаете, человек, который может выражать свое мнение. Сэм, у вас есть какие-нибудь вопросы нашему гостю? Если есть, пожалуйста, у вас возможность задать. Сuri Дикола, Муса. И There is Hill Hachil.
إما ويركوي ذاتي حالات جوهر العواج وده ما تشوفه يتم هما هاي Володь, его вызвали там на какую-то беседу, он в легком одеянии, в тапочках домашних вышел, его посадили в машину, увезли, и все, и он пропал. Если можно, еще вопрос один. Как мы знаем, Жахар Дудаев посетил хадж. После хаджа вы видели Дудаева? Он изменился или нет после этого? Ты знаешь, я в 93-м году уже окончательно поругался и с Дудаевым, и с Эндарбиевым, и вообще с ними не общался. Хорошо. Значит, вы его не видели. Спасибо за вопросы, спасибо за ответы. У нас в гостях Герман Чеченский. Ваш микрофон тоже включен. Если хотите, можете задавать. Если нет вопросов, то у нас к вам тоже никаких претензий нету. У нас в гостях тоже Адам. У Адама микрофон включен. Если хотите, можете задать вопрос. Südikö, Musa, Marshall, Masagi. ДРСХ, Сюрик, Хах. Das ins Harvard-Ton, Plощадь, Бешку, Бог, ins Роквинис, Бешку, Бог, Владу, Суох, Смахалешса. Суноляц. Анхитак, ins Иштибо, Бичен, Забошу, Единый, Цацель, Вы, Идеи. Мета яхкан су укхду архитион за штахай. Мой хавидин. Только Я не вполне понял вопроса. там харвин сляш бог в этом вообще дистолер. Это сохранение ему он там это истинность гоем вообще одни лишь недостаточно. Ну, общаться нам надо, общаться и еще раз общаться. Вот, и не быть радикальными. Вот как нынешние ведущие там, и члены ЧДП там, и так далее. Нельзя быть радикальными. Надо знать свой народ, чем он дышит, что может народ воспринять, а что может отринуть. Если 90% народа не воспримут твою идею, то ее не надо высказывать. Вот. Не надо ранить народ. Вот как-то вот этому надо научиться. Это, видимо, большая наука. Это не каждому дано, видимо. Вот. Не быть радикалами ни в чем. Если вы критикуете там, допустим, какую-то веру, там, ислам или христианство, то не в лоб там, вот все это там, это басни, сказки там, это как-то недостатки и в христианстве, и в исламе, не в самой религии, а в интерпретации этой религии, например, в исламе, есть много недостатков. И этими недостатками пользуются негодяи, абсолютные негодяи. Вот, почти все беды чеченского народа, вот, они были накликаны вот этими лже-богословами под религиозными знаменами. Вот. Почему вот недостатки надо критиковать? Не самого Господа Бога, а недостатки. Вот, то есть раскрывать паскудные методы вот этих богословов. Вот, например, в Украину сейчас рекрутируют там чеченцев правдой, кривдой. Вот. И это обосновывают чем? Газот до Украине, газот до. Какой газоват Украине? Дють скуду. Нормальный человек может такое говорить? А это говорят наши муллы. Вот. Убивать свободу украинского народа, это разве газоват? Это позор. Чеченцы никогда не убивали чужой, не притесняли другие народы. Он Солженицын в своем архипелаге ГУЛАГе пишет: чеченцев не упрекнешь, чтобы они когда-нибудь служили угнетению.
Мельдоккомдуи, российский классик, вот, признает, что чеченцы никогда не были замечены в угнетении. А тут посылают на убой Украину, вот, убивать чужую свободу. Вот, и это обосновывают там джихад, попадете в рай там, и так далее. То есть вот такие недостатки надо на конкретных примерах выявлять. Вот. Ну, а бить прямой наводкой это слишком больно отрикошетит это. Вот этому надо научиться. Нам многому надо учиться. И дегил таяк есть, в общем, собезамщи, зависть. Ногти завистник, что бывает, к сожалению, да, я в последнее время замечаю. Вот, если о ком-нибудь скажешь хорошо, о, Муса, начинают, да. Хас, вот, так диктично. Если человек сделал доброе дело, отметить надо, поблагодарить человека, чтобы у него желание было в следующий раз сделать еще больше. Это элементарно, он шмадуешь, завистник ламигрдат, высокомерный ламигрдат. Вот этим вещам надо учиться. Совелышем, ладно, я дух дитя. Дересі Муса. Тахтаван радикально настроенный, хармастах, радикально юхму яхтиез, радикально цеох, уходу тела. И вот там даже после ссылки он догет на хан общем. Вот садизм шел, юкаха ашче наш. Радикально даривай. С какой-то стороны. Гон, мы были все объединены общей бедой. Там у нас не было такого расслоения, я бы сказал, классового даже, как сейчас. Вот. Цунделы, вот, под спудом общей беды, мы все были едины. Там кто-то чуть богаче, там соседа был, но тем не менее мы жили как братья, там, да, друг другу помогали. Вот. Дик хаяк тебя. Вот. А Гинцегон нас подкупили, нас нашли слабые стороны чеченцев. Одним дали возможность грабить республику, убивать бесконтрольно, что угодно делать. Вот. И они пустились в этот беспредел и теперь живут в реальном мире, в другом мире абсолютно, да? Вот. В отрыве от народа. Они презирают народ. Народ считает массой какой-то, букашками, да? Вот, любого можно поймать, убить, посадить, что угодно, да? Вот. Вот. Почему? Потому что у нас классовое расслоение. Вот. Уже дошло до того, что даже выдают замуж сам за представителей своего класса, своего клана. Женятся на девушках там своего клана, да, и уже явно классовое разложение у нас пошло. Вот это все надо как-то пережить, избежать этого. Как это выкорчевать, не знаю. Беседовать надо, говорить надо, писать надо, призывать надо. Муса, извините, я хотел еще, вы затронули вопрос религии, в частности исламской, но затронули вопрос прозелитизма. Это актуальный вопрос, на самом деле, не только в чеченском обществе сейчас, а вообще мировой вопрос. Что вы думаете, какое есть решение, чтобы влияние, прозелитические влияния в текущей ситуации можно было бы как-то пресечь? Ну, видите ли, любая религия – это выражение угнетенного класса. Любая религия. Вот. Христос к чему призывал? Там, к смирению, там,
любить ближнего, быть скромным там, и так далее. Моисей призывал к тому же там, в Нагорной проповеди, там, пророк Мухаммад призывал к тому же, но иерархии и христианские, и иудейские, и исламские, они используют религию себе в брюхо, в своих целях. Вот, разжигают национализм, шовинизм, разжигают с помощью религии. Вот сейчас в России там с нами Бог, мы славяне, с нами Бог. Да какой же нахрен с тобой Бог, когда ты убиваешь украинский народ? Где Бог? С тобой черт, а не Бог. Вот, ну, такая религиозная грамотность нужна. Прежде всего, изучать религию и соответствовать религии. Или возьмите православных иерархов, вот эти розовомордые, розовомясые, брюхатые, с этой позолотой, там, храмы, там, ведь Христос-то был в рубищах, ходил всегда, призывал к аскетизму, к скромности. А во что превратились там и тот же Ватикан, вот, православные иерархии? Вот, там какие-то движения были в католицизме, там Кальвин, там другие там пытались восстать против папского двора там, и так далее. Ну, до конца все это не было довершено. Под религиозными, если Лютер и Кальвин призывали скромности там, и так далее, верить в Бога там, без посредников. Вот, Лютер говорил, между Богом и Господом и верующим христианином не должно быть посредником. Это великая мысль, величайшая мысль Лютера. Вот. Но, тем не менее, это далеко не пошло, хотя протестантизм все-таки еще существует, хотя в таком деформированном виде. Вот. Как-то подходить к религии тоже с чистой душой, как и к политике. Вот. Только так, ну, в религии вряд ли это можно исправить, потому что папу ты не свергнешь. Вот, папский двор как был негодным, мягко говоря, так он и остался. А православная иерархия – это вообще туши свет. Вот, так что я не вижу выхода, никакого абсолютного. Просто каждому христианину, каждому католику, там, иудею, там, и мусульманину работать над собой и следовать букве и духу Священного Писания. Может быть, тогда можно что-то исправить. А так глобально я даже не вижу ничего. Везде религия используется там для каких-то корыстных целей. Я ответил? Благодарю вас, Муса, за ответ. Да, это большой ответ. Вы затронули как раз те самые вопросы, которые актуально стоят, в частности, для меня, ну и для многих народов в этом мире. Выход, я считаю, что выход есть. Но выход – это через наследие, просто воспитание новых поколений, потому что мой тезис то, что сами религии основаны на трех логических ошибках, аргументом от популям, ну, аргумент к большинству, аргумент к традициям и аргумент к личности. Вот если избавиться от этих логических ложных апелляций, логических ошибок, то в поколениях, то можно привести вообще мировое сообщество к какому-то консенсусу. Но это очень глубокая отдельная тема. Благодарю вас за ответ. Так, хорошо, Дмитрий. Вы задали очень хорошие вопросы. Сейчас мы дадим слово, чтобы задал вопрос нашему
очень хорошему слушателю, умному, высокоинтеллектуально развитому, интеллигенту, джентльмену, также настоящему гражданину Чешской Республики в изгнании. Молта Абак, вы нас слышите? Вот сейчас вам дается именно персональное слово. слышу. Пожалуйста, говорите. Я хочу точно так же деврейскую муса кескестиштва охш. Все равно дуквахчана аитсня кел хатибохш бешхил цана йозитишхил дитснак полностью да передать да память да мулавы боржер ламбатчут и халады وحوس دقوة إيه ونستودع لقى ذات موسى Да, تدوس والله. دقوة Да, والله. ده ريس خير إخوة أنا سلف ده ريس خير هنا وشمالي شنا وديو شنا ده وي مخاطر نيس لا يوقر Аминь. Аминь. Абак, вы, конечно же, сделали хорошие, добрые пожелания, а вопросы, острые вопросы. Где? Где вопросы, Абак? صدقت ميلدك دعدل ده Что, Лехак, у вас всегда есть что спросить. Пожалуйста, вам слово, Лехак. Обязательно нужно задать какой-нибудь хороший, добрый, чистый, светлый, каверзный, угловатый такой жесткий вопрос, пожалуйста, вам слово. Задавайте хоть термоядерный вопрос. Не угловатый, а термоядерный. Лехак, задавайте вопрос. Калю Горгат не задает вопрос, я спрошу. Нашего в городе много, Муса? Остапа Бендера вопрос. Забарен, Дерри Салон. Очень было приятно тебя услышать. Просто благодарность. Баркалдей, Схонахил. Благодарность нашему слушателю, который только что выступил. Давайте дадим слово Ибрагиму. Я надеюсь, что у Ибрагима все-таки есть какой-то хороший такой каверзный вопрос. Такой добрый такой, знаете, вот. С оттяжкой, как говорится, такой хлесткий вопрос, пожалуйста, в студию. Мастер, маршал, ну я выходил, да, там поначалу, короче, во всем этом интервью присутствовать не мог. Ну, там был момент насчет Конституции, и, ну, я скорее не вопрос, это, я не знаю, даже можно его как вопрос тоже сформулировать. Сначала я комментарий дам, потому что я сам очень вот эту вот тему как бы попытался вникнуть в нее, тему с Конституцией. Вот это момент, откуда начались все беды и горе чеченского народа. Это когда вот эти идеологии, их попытались привести в государство официально, то есть сделать их официальными в нашем государстве, что в корне противоречило Конституции. И в 93-м году, вот как Муса сказал, там вот эти люди попытались надавить на парламент там, и так далее. Ну там помимо парламента мы же видели все вот эти потуги Гебнюка, Лобазанова, потом всяких Гантемировых, Автурхановых, их вот эти исламские лозунги, их шариатские лозунги. То есть откуда это шло, уже видно это все было. И вот это то, что там якобы принудили парламент в 93-м году, просто для справки, это является вообще незаконным действием. То есть основополагающая статья Конституции Чеченской Республики, да, в которой разграничена, то есть религия. В 6 пункте 4 статьи сказано, что религиозные объединения отделены от государства, религиозное образование.
И второй пункт, где сказано четко, что ни одна идеология не может быть во главе государства официальной. Если эти пункты вдруг народ из-за инициативы народа вдруг вот каким-то образом народ посчитал бы, что это надо изменить, то в таком случае проводится всенародный референдум. И в этом референдуме народ голосует, когда он хочет менять наиболее важные статьи Конституции. А какие-то вот эти пробросы, да, каких-то там групп, там кто-то парламент там принудил, кто-то из парламента потом взял, опубликовал якобы, что государственная религия ислам. Вот эти вот вещи, они не являются законными. И все, что не является законным, да, другие статьи нашей Конституции нам предписывают не следовать этим незаконным действиям. То есть они нам не то, что разрешают не следовать им, а нас, как граждан, принуждают. То есть нас обязывают не следовать незаконным действиям. И вот это вот то, что там было проведено, как наш взгляд Мусы, вот эта попытка там принуждения там парламента, вбросу вот этому русского международного исламского терроризма. То есть это на его еще в зародыше, да, такое, скажем так, на старте. Как по мнению Мусы, почему Идигов с Сандербиевым решили повторить этот же трюк в 96 году? То есть они понимали, что это было незаконно сделано в 93-м, и хотели придать им более такую законность, да, своим действиям. Вот что-то, зачем они это повторили в 96-м году, вот проведя тоже вот эти вот якобы там, я не знаю, не конгресс, вот что у них было там в Урус-Мартане, потом оттуда они сделали там вот эту сценарий, что якобы заложили мину кто-то, и уже в свое вот это вот здание, где только своим давали билеты, и сделали вот этот вот такой, ну вот этот подлог, как бы вторично попытались его протолкнуть. Для чего они это делали? В 93-м им не хватило, как бы, значит, одного вот этого подлога. Они, каждый из них, и Яндербиев, и Дигов, они жаждут власти. Вот. Жажда власти их толкала на вот эти все действия. Это элементарное объяснение. Это, по-моему, ты и без меня знал это. Жажда власти. Ну да, в принципе, там вопрос, он как бы и риторический, и вот эти вот люди, то есть это говорило о том, что в 93-м году при вот этих вот бурлениях там каких-то, что никто не мог этого принять. И второй раз, когда, если бы вот это вот инициировалось бы, даже из этих кругов, из вот этих кругов вот этих вот деятелей политических, все равно они должны были поставить этот вопрос на референдум, потому что менять статью, которая полностью меняет вообще в корне фундамент государства, его строй, и, то есть это вообще абсолютно другое образование из него делает. Вот эту вот статью, если кто-то пытался бы, во-первых, она должна была инициироваться, эта поправка, из народа. Во-вторых, даже если она не из народа, из каких-то вот этих я не знаю, деятелей, которые проводят предвыборную кампанию, даже если это из их каких-то побуждений было, инициатив, то это должно было опять-таки поставиться на референдум. Но и в 93-м году ничего подобного не происходит, в 94-м не происходит. Но зато после этого подлога
который в 96-м году они уже все-таки им удалось сделать, вот это сговоры незаконно вот этим лицам. Вот это вот сделанный там подлог, он потом послужил тому, что у нас начали людей бить палками, расстреливать на площадях, Да, да, да. начались похищения людей, начались вот эти вот всякие провозглашения полных шариатских правлений там. И после чего весь мир от нас отвернулся, а наш народ пустился вот в это свободное плавание русской, ну, скажем так, русского сценария под названием «Русский международный православный исламский терроризм», где нас могли мочить чем угодно, где угодно, как угодно, и это продолжается по сей день. Все Ну, верно, я все верно, все верно. Ну, вот так бы это прокомментировал. ты говоришь о кошерных вещах, об идеальных вариантах. Идеальных вариантов вообще в истории мало случается, а в чеченском обществе это вообще очень трудно. Вот, варианты там на референдуме там, обсудить там, и так далее. Вот. В 93 году пытались, там, я тоже предлагал провести референдум, потому что в руках одного Жохара там 4-5 должностей сразу было. Вот, разграничить должности, чтобы он остался президентом, а назначил премьер-министра там, и так далее. Там 3-4 должности у него сразу было. Вот, ну, не вышло, никакой референдум вот, сразу меня сочли. Муса, и вот еще один вопросик. Здесь я как раз читал, в ленте кто-то писал, а потом и мне в личку написал человек, что ты якобы упоминал, я просто уходил, ты якобы упоминал, что Джохар Дудаев якобы был инициатором поправок каких-то шариатских в Конституции. Нет, Вот мне я не говорил этого. Я говорил, что Жохар Дудаев создал комитет, Конституционный комитет, во главе поставил Имаева. Вот, и Имаев представил этот проект, я этот проект читал. Это супер, архиквази-гипер, нано-шариатский вариант был. Там и руки отрубать, и там и это там, все. Такой вариант представил Имаев. И я не думаю, что Имаев это от себя лепил. Наверняка он советовался с Жохаром. Потому что Жохар создал этот комитет во главе с Имаевым. Ну, и я как раз таки, вот когда ты сказал, Имаев, как бы для меня это уже было более понятно, потому что Имаев, он был даже вот в интервью, где он любимому дает, да, потом его вот это в тюбетейке, где он ходит. То есть у него были вот эти склонности, на которые подсадили огромную часть наших политических, военных деятелей, русские, на вот это вот грабли идеологии. А вот Дудаев, он же вроде бы вот русская жена, свинью ел, там в России жил, как это, что-то не складывается, это чтобы он инициировал. Откуда он вообще, ему какой интерес, что такое шариат, там где-то с него прикалывались, говорили, что 3 намаза, он говорил, в день делать. У меня что-то не вяжется эта логика. А вот если Имаев это инициировал, то тут у меня вяжется логика. Потому что он все-таки был как бы ну, подловлен, да, вот этими наперсточниками, которые продвигали эти идеологии. Ну, я не знаю. Я знаю, что Жохар этот комитет создавал. Я по этому поводу тоже с ним ругался. Ему на тот период это было почти безразлично. Там, делайте, как вы знаете, а он дал свободу действий Имаеву. Может быть, так объяснить можно. Может быть. А Имаев взял и такой,
вариант вообще бюх. Для бюх вариант. Вот, члены парламента должны помнить об этом. Вот. И, кстати говоря, к чести парламента, парламент отверг этот вариант начисто. Баркал, в принципе, у меня нет вопросов. Было интересно. Хорошо, понятно. Ордет, пожалуйста, вам слово говорить. Marshall Думасарга Мусас юридика хыл Деврит хылварна хатар жөпшдаларна чоғызлыт уйыч. С штладуш мавайсо адючунга қечар душунген сар сай хатар дек хедегенз нохчума традиду суда вайум долделара. Тоус элера хай интервьюц хар واتر گرجی پچه президент خلا گمس خوردی تدک سیو شورشن بیاکم ویلش از گمس خوردی نوحون شو طبعا غود ورا فینانسا واد عسا президент خلري دونش شون وديش ورا إلر قايش دري موسى در حلق لير اشتعال خبري حدوي قيش بلاشات كشكواد عسا صندق دوع إلا أبخازكي هم عدول ده صبيتي عيولي وشقينا بس شمليك حطيك عار بوش دي خردنا أول شخص دك دو صنع ده شوزو رازنا خبر شوها إمورنيس دلر عايز خاطر دوسا شو سقم دوسا وجي صدر شدوش قطر ياش داسا خاطر ده سقاش صعالو ده قاش دوسا انت Gürji موقع قمصة خوردي توانش تغدين خلش مسو أوردا ساعش فينانس وقاش كبر غدين خلش يو it's أبخاش نغدي آل it's ملور بسا وقوت سجي آل رشت هو بعندش هودر سجي حل دلق آليش خلشت еще. Я по этому поводу в одном ролике говорил об этом, можете там посмотреть в Инстаграме. Мы Умал Дашаеви, Басаеви, Ханкарове, Ханги, Гилаев сам поехал туда. Вот Ханги, я их упросил туда поехать. У нас же цель-то была не воевать против грузин, а там конфликт давно, еще в советские времена, там кровь пролилась в 87-м, по-моему, году. Крупная потасовка была с кровопролитием между абхазами и грузинами. Вот противостояние давно было. Значит, и у нас цель была послать туда вот эти отряды, чтобы они на линии разделения там, ну, как миротворческие миротворческий батальон послали туда. И первоначально все это шло нормально, да? Мы ни за грузин, ни за абхазов, мы ничью сторону не брали. Хотя реально грузины нам ближе, чем абхазы, вообще-то говоря. Грузины больше нам исторически помогали, да и там исторически, ну, последние там 50 лет, многие наши ученые даже, когда Москва их диссертации резала, они ездили в Тбилиси и там защищались. Вот такого вида помощь оказывали там и так далее. Но наша цель была, чтобы на Кавказе кровь не пролилась. Вот, между абхазами и грузинами. И в качестве миротворцев мы их послали. Но Китавани Бош, Бюхо Миртигат, министр обороны, Петушок, он спровоцировал несколько раз провокацию на Псову Дермацоне. В общем, между абхазами и грузинами этот Китавани спровоцировал. Вот чеченцы хотят, это чеченцы все делают, чеченцы хотят халифат сделать от моря до моря, Бог, и это меньше. Вот. И
Ответ пришлось отряду Ханкарова дать ответ этим провокациям. И вот таким образом они втянулись в это. Мирхель, мы с Ханкаровым дважды на вертолете летали. Сначала к Гамсахурде, потом к Славе Ардзимбе. Между ними уже готово перемирие было. Мирное, конфедеративное устройство. И тут опять от Китавани второй раз провокацию совершил на этом. И вот таким образом постепенно они втянулись и уже вышло под контроля. У меня лично никогда не было желания там против грузин или против абхазов. Я всегда мечтал, что все народы должны быть вместе. Кавказа должны быть вместе. На равных правах, вне зависимости от численности. Вот. Мы к этому стремились, к этому призывали, но не получилось у нас. Не хватило ни ума, ни средств, ни возможностей, не хватило. Доходы и китование бандуш. Я ответил. Дээрээс сон качан бол жоқ деле. Вени дээрээс хатар делитрна. Дерез войд масана хулил, да, гоуш и что его, хатташ, да, гоуш и жив, что. Так, у нас кто там еще руку тянет? О, но этому человеку мы никак не можем дать слово, потому что он очень сильный сквернослов. К тому же он, мы знаем, о ком речь. К сожалению, дорогой гость, мы вам не можем включать микрофон, потому что вы страшный матершинник. Может, он на этот раз не будет материться? Не, бесполезно. С этими людьми бесполезно. Они не понимают человеческого языка. Единственное, что они понимают, выключены микрофоны. Так, кто хочет говорить? Какой-то человек говорит. Кстати, кто вы? Представьтесь, если хотите, конечно, а если хотите, просто задавайте вопрос. Вени Асделчмеги. Конечно, да. Баркал дәрәсәл. Муса марша мукшел баркал. Варна истхаларна дәлрәс хайлауна. Вот у нас есть исторически сложившаяся как бы форма правления мехкел. Как бы сообща там все решения принимали предки там, все такое. И вот вопрос такой, Муса, ты как бы был в начале становления нашего государства, там в самом начале активное участие принимал. Вопрос такой, почему из нескольких форм правления выбрали президентское правление? Ведь для нашего народа больше подходит парламентское, как бы как исторически все. И мы прекрасно знаем, что единовластие каким пагубным последствиям приводит. Мое мнение, что именно это и погубило как бы Ичкерию. Твое мнение на этот счет? Да. Я понял этот вопрос. Когда мы перед выборами за 2-3 недели до выборов, мы, члены президиума, там несколько правоведов, собрались на выработку временного закона о выборах. И на этих выборах я попытался изо всех сил протащить мысль, что надо выбрать парламент сначала. А потом уже будет видно, там, президента избирать или нет. А Жахар предложил сначала президента надо выбрать, а потом через месяц парламент. И Бандалуш у нас первый скандал был, большой скандал, много свидетелей тому. Большинство заткнуло мне рот и, попытались протащить идею
Жахара. Сначала выбрать президента надо. Я тогда встал и заявил, что я слагаю с себя обязанности члена президиума там, и так далее, и обращусь к народу. А на улице там митинг был бессрочный. Вот, на улице клокотал митинг. Я встал на выход, Бек Межидов, ныне живой, здравствующий, тоже за мной. Вот, на выход. Сослан Беков, царь Муса, изи, опитан тосвал, там, изи, вожи, и говорит, элачхена, ишмалил дагара. Из-за уже компромисс, сейчас мы найдем компромисс. Вот таким образом там долго мы там пререкались, там оскорбляли друг друга. И наконец-то мы согласились одновременно и президента, и парламент выбрать. Они с кишками протащили вот эту вот идею. И против единовластия я всегда был, всю жизнь был. Вот. И Саид Асан был, кстати говоря, против. И Бек Межидов был против этого института президентства. Вот. И у меня лично не хватило ни сил, ни ума настоять, ни авторитета в то время. Вот. Их было больше. Вот. А так у чеченцев традиционно задолго до первого европейского парламента, до исландского парламента, до английского, до французского, там чеченцы за 500, за 1000 лет жили вот в парламентской системе. Меххел – это парламент по-чеченски. Только так, с национальной спецификой. Правильно ты говоришь. Мы всегда были народом парламентским, с коллективным руководством. Вот. И именно вот это вот единоначалие загубило нас. Это ты точно подметил. Жахару мы отдали все должности, и премьер-министр, и президент, и председатель ОКЧН, МКЧН, Муссу, и Охиль Альчун, Дахлвелари. Чичал. Это его выражение. Чичал. Вот. И ситуация, к сожалению, да. Муса, я и предполагал, что ты наверняка был против этого. Ты подтвердил мою уверенность. И вопрос последний. В будущем, если еще такая ситуация подвернется, твое мнение, как должно быть? Во-первых, об институте президентства заикаться нельзя будет под страхом уголовного наказания, потому что институт президентства – это выдуманный отцами-основателями Соединенных Штатов. Там за ними стояли вот эти вот банкиры, которые пустили в ход деньги. И когда в Соединенных Штатах формировалось государство по рецепту Руссо, там других, разделение властей, одним словом, на 3 ветви власти, взаимоуравновешивающие 3 ветви. Вот. Банкиры испугались. Вот. Жульничество, трудно будет там заниматься жульничеством, если будет тут разделение властей там, и так далее, да? Будет парламентская система. И они выдумали буквально институт президентства. Выдумали в качестве намордника на вот эти 3 ветви. Поэтому сегодня во всем мире, где есть институт президентства, этот институт играет роль отвратительную против своего народа, где бы это ни было. В Соединенных Штатах, во Франции. Вот Франция – самое демократическое государство. Вот если вы помните, лет 5-7 назад, когда рассматривался вопрос о праве гомосексуалов усыновлять детей, вот вся Франция клокотала миллионными митингами. Не сотни тысяч, а миллионы выходили против этого. Вот. А этот президент, кто тогда был президент?
имя вылетело. Он взял, спокойно подписал, все. Вот. То же самое в Соединенных Штатах. Не от президента зависит, а от международных преступных кланов зависит, в общем-то, судьба особенно тех государств, в котором есть институт президентства. Поэтому не зря и в России, между прочим, и на Западе уже люди говорят о том, что институт президентства надо упразднить. А в чеченских условиях это вообще раковая опухоль. Вот. И вообще президент или Харви аль-Хальвиз, или заведомый враг народа. Вот. Ни в коем случае никакой президент у нас не должен быть. У нас должна быть парламентская система государственного устройства с разделением ветвей власти, там четко, ну и там кое-какая специфика еще должна быть, но это долгий разговор. Вот. Только парламент. Вот. Коллективное руководство должно быть. Их это сон. Я во многих вещах сомневаюсь, но это я знаю точно. Вот, потому что через мою шкуру все это прошло. Мало того, что я много читал по этому поводу, много видел, и через мою шкуру все это прошло. Поэтому, если чеченцы хотят выжить когда-нибудь, они должны установить коллективное руководство обязательно. Парламентскую систему, одним словом. Вене, можно вопрос? Конечно, задавайте вопросы. Аслан, ты закончил, да? Вела, Муса, Баркал Дерез, Хайл Марша Мукшхайлха. Дерес, Хонахил. Муса, вот все-таки интересно. Я сначала как бы предисловие, да, перед вот этим, тем, как задать вопрос. Я вообще сторонник того, что так как сам являлся, когда во время войны вот эта позиционная война завершилась, прорыв там из Грозного, и потом как бы наше все государство разбежалось, рассосалось, скажем. Там какие-то только личности оставались, я имею в виду вторую русско-чеченскую войну. Какие-то личности, включая президента, они оставались, и потом в партизанском движении в основном как бы действовали вот эти вот джамааты, да, в которые я один тоже попал из них. И просто для справки, если кто не понимает, джамааты это которые орудовали или которые действовали, да, на нашей территории на этот период, это не были вот эти довоенные идеологи, которые здесь по Европе сейчас везде продолжают свою вот эту пропагандистскую деятельность. Таких там вообще мало оставалось. То есть тех, кто действительно искренне стоял на вот этих идеологиях. В основном люди были вот такие, как я, которые просто извне туда попадали, потому что там было оружие, и можно было вести вот это сопротивление как бы легче. Это как бы для справки, да, вот эти вот идеологи, они дернули самыми первыми оттуда, включая Удугова, который впервые в 20 столетии нападал на кефиров. И я это к чему вот рассказал, да, мне вот не то, что как бы не стыдно, или я не пытаюсь это скрывать, я сам наоборот. Вот это, то, что я был в этих джамаатах, я это сам постоянно пытаюсь донести до общества, потому что я, наоборот, лучше знаю эту идеологию изнутри. И зная вот это, буду сам пройдя через вот эту вот систему, да, то есть, наоборот, мне легче сегодня, я четко понимаю и легче довести до общества, что вот это из себя эта система представляет, и ее конечные цели и так далее. И вот люди, которые тем или иным образом там участвовали, даже включая того же Закаева, да, который был в 98-м
1999 году возглавлял комиссию по созданию шариатской конституции на основе пакистанской и иранской конституции, где они хотели. Да, точно. Да. Даже если этот человек, тот же Идигов, который подлог совершил в Конституции в 1996 году, вот если эти все люди осознают пагубность того, что они совершили, и они полностью это как бы разъяснят, да, то, что там все произошло народу, и кто за этим всем стоял, и перестанут продолжать вот эту пагубную деятельность, да, которую наш народ ведет к полной погибели. Я вот был бы, например, рад, да, если бы эти люди осознали за свои ошибки, отошли бы от этого. Вот мне просто интересно, вот ты, Муса, и Абу Муслимов, о котором ты говоришь, вроде грамотный, начитанный, продвинутый человек. Просто у меня насчет Абу Муслимова есть противоречивая информация, да? Вы участвовали, вот ты, Абу Муслимов, я это не к тому, чтобы у вас там как-то куда-то к стенке попытаться прижать или что-то. Человек делает ошибки. Я тоже ошибочно попал в этот джамаат. Я это признаю. Я признаю, что это пагубно, что это полностью уничтожает наш народ, что нельзя эти идеологии вообще никаким образом с ними заигрывать. Вопрос. И вот ты и Абу Муслимов, вы участвовали в создании исламского государства? Если да, вот объясни, и вы как бы каетесь в этом, или Абу Муслимов, или я ни в чем тебя его не обвиняю, это вопрос просто. Если да, то каетесь ли вы и считаете ли вы, что как бы имея опыт, вы можете тоже как бы наше общество больше информировать, больше просветить в этом и его как бы предотвратить его вот это вот продолжающееся вот это в наш адрес, вот это одним словом идеологии вот эти, которые ведут нас к погибели. Баркалля. Просто слишком. У тебя два вопроса, я на оба вопроса. Да. Первый вопрос. Там Закаев, там другие, если бы осознали, там раскаялись, бы ушли, это из области сказок. Это только в индийских фильмах бывает такое, когда перед отъявленным злодеем какой-нибудь праведник выступает со страстной речью, а этот негодяй, проникнувшись этой страстной речью, вдруг осознает свою пагубность, вот, раскаивается, там, пускает слезу и становится добродетелем. Вот. Это в индийских фильмах только бывает. В чеченском варианте об этом не надо даже думать, судачить об этом даже. Никогда в жизни Закаев не раскается. Я несколько раз предлагал ему там через людей: Хонахан, Юшвац, Тавали, кому-нибудь передай там уже там ему не идея, он нет, вы там, короче, они не осознают. Ни он, ни другой, ни третий, никто не осознает абсолютно. Вот. Это ответ на первый вопрос. На второй вопрос, я же в продолжении вот этого интервью говорил, что мы с Саид Асаном решительным образом были против с самого начала. Когда еще мы обсуждали варианты государственного устройства в конце 80-х годов, когда там обсуждали эти вопросы. Шариат рано, надо людей подготовить, там, богословие должно быть. Шариат аларх, это будет пагубно. Под религиозными знаменами совершались самые злостные злодеяния в истории. Все 1400 лет.
Яхоу Шмадуевой, размахивая зеленым знаменем Газавата, совершались чудовищные преступления. Вот. Крым Цагальчи, девушки, Цагушин, Молниш, езжайте в Украину, там, это джихад бог. Ну и вот мы были против, я же вам объяснял, мы против. Мы более, чем ты, чем все вы вместе взятые против были. Потому что мы осознавали пагубность этого. Надо сначала первый шаг сделать в построении земного государства. Первый шаг. А потом уже думать дальше. Надо построить гражданское общество сначала, толерантное. Гражданское общество. Вот, здесь мы газету «Борт» мы издавали в советское время еще. В этой газете «Борт» мы об этом писали. Вот. Отдельные статьи у Абу Муслимова есть по этому поводу. О том, что рано о шариате говорить там и так далее. За 92 год у него пространная статья есть в «Голосе Чечен-Ингушетии». Мы против были этого, я же говорю вам, против были. Баркал, просто у меня вот есть противоречивая, да, там другая аналогичная информация, Какая? где Абу Муслимов, я про тебя не знаю, но вот про Абу Муслимова, что он сначала хотел построить, и вот как бы цитата, она, возможно, не точная, но смысл, что он хотел построить сначала демократическое государство, потом он хотел построить исламское государство, а теперь он хочет построить, эта цитата не актуальна, она чуть раньше, а теперь он хочет построить государство типа на основе Мехтейл, вот этой тайповой системы. Это наглая ложь. Если кто-то говорит тебе, ты требуй аргумент. Где говорил он? В какой статье? В каком выступлении? Конкретно. Нету ни одного, ты не найдешь ни одного аргумента, где Саид Асан говорил о том, что шариат надо. Это просто невозможно, потому что невозможно. Сон из Тегоуз Мавюзи. Это невозможно просто потому, что невозможно. А сейчас его обливают грязью, там несколько человек. И я знаю, почему обливают. Я об этом обязательно скажу потом, в отдельном ролике. Ну, может, мы где-то еще, Муса, сможем пообщаться с Абу Муслимовым тоже. Может, он по-другому это разъяснит. Он Как бы, по-другому не если будет. разъяснит. Он решительно противник этого. И был, и есть, и будет. Вот. Не, то, что он на настоящий момент может быть противником, или И я... настоящий, и в прошлом был против. Просто я его цитату как бы приводил. Нету, где такая цитата? Где? Дай мне эту цитату. Я Ну, тогда от скажу, что человека, которому я 100%, например, доверяю. Да? Ну, врет он нагло просто. Этот человек, который 100% ты веришь, он врет нагло. Я просто его Ну, знаю, с потрохами знаю. Я просто не один сам год Абу Муслимов сам это так вот говорил. не Я в этом говорю. ничего, Никогда я Абу в этом Муслимов ничего, Муса, я в этом не пытаюсь какой-то негатив подловить, ничего плохого. Просто для меня хорошо, когда люди признаются в своих ошибках, ты потом им начинаешь верить, доверять, понимаешь, Муса? Вот совершил человек ошибку, провозгласил он кефиром напасть в 21 веке, а потом осознал, что это неправильно. И ты этому человеку, потом у тебя доверие, потому что дохку эти гуман. правильно ты говоришь, А есть правильно. те, кто провозглашают это, а потом говорят, я никогда такое не делал, не говорил. Ты ему никогда не поверишь, потому что ты такому человеку нельзя верить. Ну, Иду и Абу просто. Муслимов не говорил такое ни в прошлом, ни в настоящем, ни тем более в будущем. Не говорил просто. И Хаян, цитат Хаян, где, в какой статье? А я тебе обязательно скину статью, где он говорит об этом шариате там и так далее. За 92 год. Я тебе обязательно скину эту статью. Он решительный противник.
Ну как так можно так? Ну, это- Нет, то, что Муса, вот видишь, ты говоришь противник. Но я тоже одно время думал, что шариат это действительно что-то такое, потому что я не знал, что это. Мне сказали, вот как все там мы, взрослые люди, все наши президенты, все вы вот. Я молодой парень, да, который, например, у родителей, у которого погибли во время войны. И вы все вот взрослые люди мне говорите, что шариат, шариат, надо шариат. И я действительно думал, что это что-то, пока сам не узнал, что это вообще ничего. Такого вообще нету, оказывается. То есть это пустышка полная. Но И мы не я, говорили об этом. Понимаешь? Мы не говорили об этом. да, Мы- да, я тебе, смотри, я тебе опять повторяюсь, я не то, что сейчас говорит Абу Муслимов, или ты говоришь, или В кто-то прошлом говорит. тоже он не говорил. В прошлом тоже не говорил. Хаяйтан, статья Хаяйта, или там голосовая, или там... А то, что одна там кто-то сказал, сейчас на него льют грязь, я знаю, почему льют там. Так Несколько это человек. не грязь лить, а наоборот, когда человек раньше был такого мнения, а потом он от него отказывается, узнав его Нет, пагубность. ну как же это? Это Грязь. наоборот, это человек, он достоин уважения. Тебе же не так это задается вопрос. Ладно, я это не собираюсь как бы с тобой сейчас дискутировать, но время покажет все-таки. Ну, время покажет. Но я вам точно говорю, ни в прошлом, ни в настоящем он не говорил, ни он, ни Бекмежиду не говорили об этом. Вот за этих двоих я готов, я им больше верю, чем себе. А Эльдасар никогда, я с ними всегда якшаюсь время от времени, никогда они не говорили. И вот когда Имаев представил этот шариатский проект, и говорит, да, Межидови, Абу Муслима, ну как так? А в Дождик. 96-м, 7-м, 8-м, Ни 9-м в году. коем случае он не был причастником. Ни в коем случае. Тогда он Нигде. тоже боролся, да, с джамаатами, с исламистами. Он не боролся, он своеобразный. Сюга Муса Аллах халхетер, дуй вождуй Бож. Он всем пытается угодить. Он говорит, может быть, не говорил там, но против, но он никогда не проповедовал, что надо построить шариатское государство. Никогда. А дождик, да, Мадас, зачем это? Маду, дождик, текол саган. ها يغا تقيت سامي قلت وغيش مدات موسى وين наоборот. Ну, я же тебе Ага. говорю, он и в прошлом не говорил, Муса. и сейчас не говорит. موسى تكودو ها стага сахаш цадол гуман дохку эльче из наоборот. понимаю я Это это мужественный человек, это человек, он признает, ты понимаешь, он признает ошибочность своего, он не стоит как ишак на одном каком-то этом деле, не топит за это дальше. То есть он Понятно, признает это понятно, ошибочность. правильно ты говоришь. Но он не говорил это ни в прошлом, ни в настоящем. Вот в чем дело. Не говорил он, и не писал, и не призывал. Наоборот, был против всегда. И в прошлом был против, и сейчас против. Господин Муса, я извиняюсь еще раз. Еще один вопрос у Пожалуйста. меня. Благодарю. Встал вопрос по Михелу, по кругу Народному собранию, парламентскому управлению. Мой вопрос, вероятно, разъяснит, почему я здесь нахожусь и вообще. Сам по себе принцип, парламентский принцип демократического управления, он древний, ваш принцип, действительно древний, еще до того, как в Исландии установился этот принцип. Да. Да, вот на самом деле это очень актуальный вопрос не только для чеченского народа, это вопрос и других этнических групп, Для всех которые... народов. Для всех народов, Да, которые хотят выжить. Именно так, абсолютный унисон в этом направлении. И у вас сложился, огромный опыт в этом направлении, но есть одно но, серьезное но. Римское право. Микхел не подразумевает подобного устройства, народное право, но сейчас доминация в мире римского права. Какой видим? Мой вопрос заключается в чем? Ваш совет для народов, для других народов, которые задумаются об
этой же системе управления, потому что это, я вижу лично единственный выход из сложившейся ситуации, это принцип вот этого управления, вашего управления. Как выйти из сложившейся ситуации доминации в мире римского права и какой путь из этой ситуации к переход к народному праву? Спасибо за вопрос. Ой, за ответ. Ну, видите ли, принципы римского права, они давно утвердились в Европе. Вот, поэтому Европу поменять будет трудно, хотя в Европе уже говорят о прямом народном правлении там, и так далее. А нам, чеченцам, например, легче будет, потому что у нас в традициях это. Как ты сказал, задолго до исламской там, и так далее, этих парламентов. Вот. В Европе, хотя в Европе многие говорят, и в России говорят, в частности, вот Вячеслав Мальцев большой умница, я не совсем с ним согласен, но он очень дельные вещи всегда говорит. Вот он тоже проповедует это. В России, мне кажется, легче было бы перейти, а в Европе, Европа, она такая уже дряблая, гедонистическая во многом. Там давно не было войн, они не хотят потрясений. Вот как у них есть вот парламент, этот президентский институт, они так и с ним уживаются, там из этого делают там грандиозные праздники, шоу, там, особенно в Америке. Вот, хотя президенты там ни хрена ничего не значат, абсолютно. Вот. Миром управляют международные преступные организации, организованные, ОПГ мировые. И вот случай с Трампом это доказывает, когда Трамп явно выиграл, а они взяли, присобачили победу этому бидону, бедолаге. И когда рядовые журналисты затыкали этого Трампа во время интервью, потому что за ними стояли силы. Вот. Институт президентства – это просто намордник на тревете власти. Его надо бы и жить, но в Европе это будет трудно и жить. Может быть, там в результате каких-то катастроф возможно изменения в Европе. А так по доброй воле, я думаю, ни во Франции, ни где там еще, ни в Соединенных Штатах вот этого не произойдет, к сожалению. Да-да, я это прекрасно понимаю, поэтому на самом деле и есть вопрос, какие вы, потому что вы можете являться примером для других народов этого перехода, какие у вас есть планы по этому поводу, как это может произойти вот в случае установления народной власти в условиях организации республики? Ну вот если мы сможем когда-нибудь, если Господь Бог нам третий раз представит возможность формировать свое государство, вот, мы сформируем прямое народное правление. Вот, и мир, если увидит положительный пример вот такого строительства, вот, может быть, последует, а скорее всего не последует. Вот мы можем это совершить. А Европа, я не думаю, что совершит. Европа гедонистическая. Европа. Здесь все уже установлено, устаканено. Вот. Они не хотят менять. Все, что говорит правительство, они глотают сразу. Правда, неправда. Если конкретно там ущемят там, по зарплате там, или поднимут цену, тогда они могут дернуться, выйти на улицу, там, митинговать. А так с намерением произвести глубинные изменения
глубинную реформу произвести в форме государственного устройства, в Европе не станет ни один народ. Мне так кажется, дай бог мне ошибиться, конечно. Да, я понимаю, что вы говорите. Но есть в народах оптимисты. Отсюда, из этого оптимизма и вырос мой вопрос. Благодарю вас за ответ. Кстати говоря, русский народ мог бы легче, быстрее прийти к этому, потому что русский народ нахлебался этих царей, генсеков, президентов. Вот. И тем более в русском народе есть здоровые силы. Вот, в лице того же там Вячеслава Мальцева, хотя он скрытый империалист, правда. Но он говорит правильные вещи. Пономарев Илья. Вот, есть и идеологи, и народ русский можно было бы подбить на это, если бы он был свободен от влияния извне. Ну, у меня немножко другое мнение на этот счет по поводу русского народа, потому что сам народ, сам этнос должен иметь какие-то корни, глубинные корни, как в вашем народе. Да, это Этого, к тоже верно. сожалению, Да, в русском народе нету. да, к сожалению, ты прав. Да. Правильно. Беру свои слова обратно. Дадим слово нашему слушателю под кодовым названием Мансер. Мансер уже 5-6 раз хотел заговорить, но всегда его перебивали. Мансер, пожалуйста, вам слово, задавайте ваш вопрос. Салам алейкум, душу Масерга. Муса, вот по твоим словам ты сказал, что при Завгаеве у чеченцев была независимость, фактически. И я не могу поверить, что вы тогда не осознавали, к чему может привести его свержение. 2 вопроса. Когда к тебе пришло понимание того, что ты совершил ошибку, и что двигало, в частности, тобой при его свержении? Ну, мной двигало то, что двигало всем, большинством, во всяком случае, народа. Желание свободы. А на тот момент у меня Завгаев ассоциировался с обкомом партии, с партийным режимом. И мне казалось, что все-таки надо до конца довести это дело и свергнуть обком партии в лице этого Завгаева. Вот. Но у меня не было ни ума, ни опыта, чтобы там глянуть вглубь, там, смоделировать ситуацию, предугадать там, и так далее. На это, ну, я и молодой был тогда. Вот в этом я ошибся. А потом, когда началась война, вот, я тогда понял, что вот эту войну можно было бы избежать, если бы мы оставили Завгаева. Вот. У меня никаких симпатий к нему нет, не было никогда. Вот. Но я просто, ну, объективно знаю, точно знаю и знал, что у него, что он хитрый, что он увертливый, что у него обширные связи в Москве со всеми там возможными там руководителями там, и так далее, что у него хватило бы хитрости, коварства избежать этого. Вот. Ну, осознала это, конечно, но близок локоть, как говорят в таких случаях. Но близок локоть. Баркалды рисую. Дорогой Мансер, выключайте, да, ваш микрофон, когда вы не говорите. Огромное спасибо за ваш вопрос. Вы были очень терпеливым, и вы нас приятно удивили своим терпением. Это что-то невероятное. Почти полчаса человек хотел задать вопрос. Так, знаете, мы дадим слово нашему гостю Дубурлан, наш таргинский гость. Дубурлан, у вас есть что сказать? Есть вопросы? Доброго дня всем. Приветствую. Это все, вот эта теория о праве, там, римском, народном, и Михаил, это, конечно, здорово, но, мне кажется,
нужно больше думать о настоящем, что сегодня, в каких обстоятельствах нужно действовать. И сегодня, если дать народу вот это народное право, чтобы они выбирали, они выберут это исламизированное правительство. Поэтому считаю самым важным сегодня подготовить хорошую политическую программу партии, чтобы в случае возможности пришли к власти в нынешних реалиях нормальные демократические прозападные силы. Насчет Вопрос или партии, просто мысли? Сейчас, Муса, извините. Дубурлан, это был не вопрос, а мысли вслух, как мы поняли. Вы у нас услышали, Дубурлан? Нет, у меня выключился телефон. Мы сказали, что это был не вопрос, а мысли вслух, да, как вы поняли? Да, я так думаю, нужно действовать. Ну, это все, конечно, говорить о истории, о Макхелл, там, что было лучше, чем в Европе, раньше, чем в Европе. Это, конечно, романтично, красиво. Но если мы хотим как-то сохраниться, хотим свое государство, то нужно работать с тем населением и с теми настроениями, которые сейчас сложились из той политической ситуации в мире. правильно, Да, правильно, хорошо. правильно. Да. Это были мысли вслух. У вас если есть комментарий, пожалуйста, добавляйте. Я согласен с ним, он правильно говорит, молодец. Знаете, сейчас, Муса, мы вам дадим задать вопрос одному нашему лучшему слушателю. Один из наилучших слушателей, который может задавать такие вопросы, на которые иногда очень тяжело ответить. Эксперт всех ненужных экспертиз. Мы ему включаем микрофон, и он вам сейчас задаст вопрос. Я уверен, что у него всегда есть вопросы в закромах. Пожалуйста, эксперт, вам слово. Салам Ажалу, Масаги. Да, я сам. Ты меня врасплох взял, и я вынужден сейчас на ходу придумать вопрос. Муза, и этот молодой, который на фоне Кремля тебе обращение писал, что-то его давно не видать. Кто Мил, я сейчас не понял, молодой. Кто? Ну ладно, неважно тогда. Ну я вот так вот видел эфиры ваши, смотрел, слушал. Он Какой-то что молодой. говорил? Я не понял. Ну, какой-то молодой парень всегда перед Кремлем рисовался и с тобой там постоянно там к тебе обращался, тебе что-то постоянно он навязывал. Русский парень, да? Да, молодой Да, парень такой. он такой наивный, ну, патриот русского народа, но он слишком резкий был, прямой. Я его уговаривал, там, не будучи в Москве, не выступая так резко, там, ты можешь сгореть. Такие, как ты, нужны русскому народу. Он такой толерантный был. Он был националист в хорошем смысле этого слова. Националист, не противоставляя свой народ другому народу, а просто любил свой народ. Культуру русскую там и так далее, историю. Вот. Ну и так сгорело все. Посадили его в тюрьму на 8 лет, к сожалению. Я пытался ему помочь, но никак не смог. Баркалжоп, просто интересно было так вот. Пришлось все придумать вопрос. Скромничать, эксперт, но не скромничать. У вас всегда есть в закромах, как говорится, порох пороховница. У вас всегда есть вопросы. Мы же вас знаем прекрасно. Вы же просто наилучший задаватель вопросов. Вы просто чародей. Вы просто кудесник слова. Вы гений. Без вас нам никуда. И никак. Давайте дадим слово нашему Вяпли. Вяпли просто один из сильнейших, сейчас я вам скажу, специалистов по наведению, по закладыванию сомнений во всех высказываниях любого спикера.
Сейчас Вяпи вам задаст вопрос, и все, что вы говорили, подпадет под сомнение. Я вам заявляю свою версию. Вяпи, пожалуйста, вам слово. Я хотел бы узнать, как делятся Евлоевы. Я слышал, что они как-то разделяются, Евлоевы, ингуши. Видите, какой он задает каверзный вопрос. Ну ладно, Муса, можете не отвечать. Можете не Я не отвечать. знаю, я Да, не да. силен в этих вопросах. Да. Скорее всего, он ошибся группой. Ничего страшного. Ничего страшного. Он имеет право задавать вопрос, а вы имеете право не отвечать. Спасибо, Вяпи, за вопрос. Просто один из лучших вопросов сегодняшнего эфира. У Нет, нас в я бы гостях... ответил, я просто не знаю, как ответить. Да, не надо. Если не знаете, то не надо стараться отвечать. Зачем отвечать на тот вопрос, на который у вас нет ответа? К нам присоединился Рентер, да, я так понял. Задавайте вопрос. Ведущий, может, ты знаешь ответ? Все, Вяпи, пожалуйста, я вас прошу. Просто я вас прошу. Рентер, задавайте вопрос. Вяпи, ты разве не знаешь, как делится? Забыл? Дорогие друзья, мы дали слово Рентеру. Не заставляйте наших технических модераторов применять меры. Понимаете? Я вас просто прошу. Прекращайте. Рентер, вам слово. Enter, вы тянули руку, тянули, вам включили микрофон. Если у вас есть вопрос, задавайте. Если у вас нет вопроса, мы дадим слово другому человеку. Так, у нас... Подождите тогда. Хорошо, Enter не хочет задать вопрос. Вот вопрос, если хочет, конечно, он может задать. Я знаю, что светило исламских наук, а также специалист, хадисовед, исламовед, хурановед, а также один из величайших мыслителей исламского арабского мира, хранитель священных писаний, а также защитник всех святых мест именно исламского мира, один из величайших пророков, посланник Аллаха и любимец всех пророков, Армат. Если хочет, он вам может задать вопрос один. Конечно же, если он хочет. Если он не хочет, мы, конечно же, не будем настаивать. Вы хотите задать вопрос, Армат? Хорошо, Пармат молчит. Хорошо. Если Пармат молчит, значит, он не хочет задать вопрос. Устаз, вытянули руку, пожалуйста, задавайте вопрос. Устаз, мы вас слушаем. Пожалуйста, если хотите, вы можете задать вопрос. А за что этого парнишку, товарища, посадили? Ну, за антигосударственные речи. Он критиковал Путина, там, называл его ублюдком, убийцей, вот, призывал отпустить чеченцев, дать им свободу и так далее. Вот за это. Благодарю, Мус. Леонид, у вас есть какой-нибудь вопрос? Он слушает. Хорошо, здесь у нас в гостях Бергфрау Горенко. Кизиль, да, говорите. Вас плохо слышно. Говорите, задавайте вопрос. Musa, сашедош Айлерк, вот, Заугаев, он балер, что он развернулся, у него был связи туда-сюда, что он ой, и Заугаев, вот это Гантимиров, Авторханов, вот этот московская элита Эрдуквой, который накормленный, выращенный, Ишбацер и Нохчандой, там они же тоже чеченцы убивали, против чеченцев воевали, там это с танками перли, там оттуда, отсюда. Ты это забыл, что ли?
Мы это Отвечу, были. отвечу. Гантимиров, Алтурханов – это не порождение Завгаева. При Завгаеве они были никто. Гантимирова притянул Дудаев. В феврале 1992 года, вопреки мнению почти всех членов президиума ОКЧН, он назначил Гантимирова мэром Грозного. Да. Я по телевидению выступал. Если ты жил в то время, был в возрасте, ты должен помнить мое выступление. Я Жахара обвинял, что он назначил неизвестного кота в мешке, предложил в качестве мэра столицы. Но потом он сожрал 100 тысяч тонн нефтепродуктов одних. Всю недвижимость Демирех Тельцова. Вот, там Цалилин, это Муса Милуис. Гантимиров. Вот, Гантимиров это не порождение Завгаева, это порождение Дудаева. Хорошо, там это Гантимиров, что это было там? Это был в то время, в том месте, цачи образование Йорсдуй Адам Мадари, и там это грамотный человек был с одной стороны. Мило. Но там Гантамиров, то, что Гантимиров, грамотный, он был безграмотный, он был, сидел в тюрьме за изнасилование несовершеннолетней, он просто был обыкновенным барыгой. Гудиц, уголовник он был. А Дудаев этого уголовника сделал мэром Грозного. Не Завгаев. Завгаев, кстати говоря, в подборе кадров был щепетильный очень. Он подбирал грамотных. Отдел пропаганды заведующий он поставил доктора философских наук Яндарова. Ему помощники, выпускник нашего МГУ философского факультета, кандидата философских наук Руслан, как-то его фамилию забыл. Умнейший человек. То есть он подбирал кадры по образованию, специалистов подбирал. Это Дудаев завел эту манеру. Муса, тогда каждый старался, это Жахарин, Келкок, это Дудаев, Келкок, тасхерч, это митинги, каждый там деньги платили, там против него на митинг выходили. Это время, с многим я ругался, да, я помню это время. И многие хотели дать вот эту русскую сторону, дать там на Москву, там это, туда хотели. Ладно, вот в это время, да, Гантамиров, Ахмабахар, если он жулик, вор, там это, но Дудаев Догар, Цханхар, вчера Хаварин вол, Дуй там, архив, Ямаяц, у него нету. Стандартное объяснение, он не знал, он знал все. Я тоже всю свою жизнь жил в Москве. Дудаев был умнее меня в 1000 раз. Как это? У Дудаева братья сам... Я лично не знал до сих пор то, что вы не сказали, что он в тюрьме сидел там за это, за то. Вот зная вы, почему вы по всем телевидениям там это не объявляли там, что этого человека нельзя голосовать. Ой, по телевидению Вирсан Аяхнахсо, Гантимиру Бандуш. Филитоны писал, статьи писал, по телевидению выступал. Я не знаю, в каком ты возрасте, но если ты в то время был в меняемом возрасте, ты должен помнить. Я выступал, многие выступали против Гантимирова. Ну, наверное, может, говорили что-то там, но не все до конца выговаривали там. И мне кажется, там это все уже шло. Ну, ладно, там, Бохин, Завгаев, там этого не было, там это Завгаев, Хильяхари. А что он сделал? Он хотел тоже такую же власть там этот. Если бы он был бы, он закрепил бы и все. И
حاجات تانكني ساني там ночи чугортен часа ночи больше дует чуагеш вот с того, когда он единовластно дует там эту республику там это будет овладеть, да, войны не было бы там это. Понятно, там и Москва, это все было бы там хорошо, там, а кто, которые там хотели свободу, независимость свою, там, мнения разные бывают в жизни, там. Человек хочет лучше хлеб с солью питаться, там, быть свободным. А некоторые хочет там вахкавел, дующие вора, даву за деньги, там, ему там наплевать на все, на нации, на его там, лишь бы ему было хорошо. Вот таких у нас очень много. А с чего ты взял, Завгаев был там, он сделал бы ногти, что там хорошо. Ничего он не сделал, он был продажный и с танками. Этот Авторханов, это все одна шайка была там, Наурская там. Ладно, это твое мнение. Это Будем потом было. считать Дайте я задам вопрос. Твое мнение. Можно я Это задам? мое мнение, я исторический факт. И танками кто пришел? Это потом было. Мы сейчас говорим 91-й. Я председатель там этот правительства Чечни Бог. Это ахи инят и Завгаев Бог и газ. А там я это что, не помню, что ли? И все это помнят. Твое мнение, не буду я оспаривать. Да, конечно, ты тоже там, тебе там Саля каверзные вопросы не задают, там это. Просто ты просто номенклатурный человек, да, грамотный, ты образованный. Просто Какая номенклатура у меня? Какая номенклатура у меня? Докумнишь, просто там это, ты просто не все договариваешь, Муса. Просто, но в течение времени это все выяснится. Да, выяснится, да, твое это до течения там вот эти несколько там 2 года, пока я тут, я же то одно, то другое. Чем да? Где у меня разночтение, где ты Подождите, Муса, подождите. Сейчас, подождите. Муса, хозяин, дайте я скажу. Вы сказали, что ваш покорный слуга не задает каверзно. Я задаю вопросы, но он имеет право не отвечать, потому что этот формат предусматривает эту возможность. Чтобы вы понимали, Кизер, вам дается возможность дискутировать с ним, да, но вы сейчас переходите на личности, потому что формат, еще раз повторяю, надо в каждом формате иметь понимание того, что мы делаем. Муса пришел на интервью. Ваш покорный слуга, ему задают те вопросы, которые нас интересуют по сюжету интервью. Мы не можем охватывать всю историю чеченской нации. Нас интересует статья 4. Мы ему задали вопросы, и мы дали понять, где мы были согласны. Вы понимаете, о чем речь? Вы задаете вопросы по Завгаеву, да, но если он не согласен с вашим мнением, зачем с ним спорить и переходить на его личность? Задали вопрос, он ответил по-другому. Вы можете сказать, да, Муса, ваш ответ меня не устраивает, уже 2 года я вас слушаю, вы говорите то одно, то другое, и все. Зачем сейчас переходить на его личность? Понимаете, о чем я говорю, Хизер? Не смог, правильно говорит сам, я говорю, не смог. А вопросы задавайте любые. Мы же видим, вы критикуете, но вы забываете, что когда ваш гость сегодняшнего нашего интервью говорил, мы его останавливали, задавали ему вопросы. Если он не отвечает, он же не на вопрос пришел, понимаете? Это форматы, нужно понимать. Я сейчас, смотрите, сейчас, дайте закончу. Я сейчас, просто чтобы знали, понимали, вообще ни с чем не согласен. Но я ему даю площадку, чтобы вы задавали вопросы. Я же не должен спорить со своими гостями, которые приходят, для того, чтобы вы им задавали вопросы. Это не роль модератора. Хазир, понимаете? Давайте каждый будет понимать, в каком формате он работает. Вы задавайте вопросы каверзные, но не переходите на личность, потому что после вас есть другие люди. Сейчас мы начнем оскорблять этого гостя нашего, Мусу.
Он возьмет и уйдет. И что мы добьемся? Давайте ему лучше задавайте конкретные вопросы и говорить, я с вами не согласен, ну ладно, продолжайте дальше, и все. Хорошо? Вене, да, я Хизеру один момент объясню. Хизер, Говорите. Хизер, ты и я, мы с тобой можем считать, не то, что можем, а мы с тобой считаем вот этого Завгаева последней конченной подружской гнидой, которая террористу Лаврову держит зонтик, ходит сейчас по сей день. Но Муса не может его не считать таковым, понимаешь? И ты не должен быть сейчас разгуляться. Я его тоже таким считаю, кстати говоря. Я вам и говорил, он хитрый, он подлый, он взяточник, но он вот именно Да, хитростью понимаете, мог бы... я, кстати, Муса, Хизер, просто вы должны понять, давайте научимся культуре общения, задавайте любые жесткие вопросы, но не надо вот говорить, вы номенклатура. Да будь хоть кем. Сегодня сюда Завгаев, если придет, я ему, ваш покорный слуга, дам возможность отвечать на ваши вопросы. Это очень важно, понимаете? Нужно, чтобы эти люди приходили. И думаю, Леша, чтобы к нам приходили люди и говорили, мы задаем им любой вопрос, отвечает он, не отвечает. Люди послушают твой вопрос, дорогой наш Хизир, и скажут, да, Хизир задал вопрос, гость ответил, не ответил, все. Люди сами сделают выбор, мы же не на допрос их вызываем. По-любому, если человек хочет врать, он будет врать. Если человек хочет говорить правду, он будет говорить правду. Понимаете, Хизир? Так что давайте без личных вот этих вот личностных таких вот выяснений отношений. Задавайте свой вопрос. Раз, два, три вопроса, 4, 5, 6. Ответ устраивает, не устраивает. Даете понять, устраивает, не устраивает. И переходим к другому человеку. Хорошо, Хизир? Вы понимаете, о чем речь? Мега, да, я понял. Да. Господа чеченцы, у меня большая просьба. Не приписывайте мне того, что я не говорил и не думаю. Я тоже считаю Завгаева там, носителем зонтика над этим Лавровым там, и так далее. Я о Завгаеве ничего хорошего не сказал, как о личности. Я просто говорил, вот его хитрость, его именно подлючие эти можно было бы использовать и избежать. Была бы вероятность, как мне кажется, может быть, я ошибаюсь, что войны не было бы и 300 тысяч убитых не было бы. Чтобы люди понимали, я прошу прощения, Муса, Украина, Молдавия, Азербайджан, Армения, Нагорный Карабах, Абхазия, Грузия, также угроза всему миру, мы понимаем, что никогда никакой Завгаев не смог бы сдержать Россию. Мы это просто понимаем. Поэтому я думаю, все-таки выражать, ну, я как бы должен выразить, потому что мне в личку пишут сейчас, и наши технические модераторы вводят на экран бегущей строкой то, что люди говорят. Я как бы голос этих людей должен озвучить, что Завгаев при всем его вот этом великолепии умственном, интеллектуальном, он не смог бы сдержать поползновение России для того, чтобы развязать любой конфликт, который они захотели. Просто мы должны это осознавать ярко и четко. Четко и ясно. Хорошо? А так продолжайте говорить и озвучивать свои мысли. Мы вас слушаем. Hatta dolmegedari. Говорите. Ночью мотал, да, бякса была. Муса. Извиняюсь, прошу прощения. Если есть возможность, пожалуйста, задайте ваш вопрос на индо-пакистанском. Муса, я как понял, до событий в Чечне Россия старалась развязать войну в Грузии, Азербайджан, Осетия, ну, в многих местах, как мы знаем. В Татарстане особенно. И последней точкой стала Чечня. И когда в Чечне все началось, Завгаеву, когда танки пошли, если я правильно понял, когда танки пошли, Завгаев, Автурханов ничего не решал. Так? Они сбежали тогда. Они сбежали все. Можно один вопрос? Они не сбежали, они там в аэропорту и правительство Юбов, там сидел. Это потом Завгаев, второе пришествие Завгаева. И Тяхдаршин потом был. Да, не путайте второе пришествие с Завгаем в 91 году, когда Чечено-Ингушская республика. Дайте я задам. Ну, постараюсь задать вопрос. Давайте, задавайте, Дзудзукити.
Я сторонник, чтобы мы уже могли рассматривать все и всех под критическим углом. Муса сказал, что можно было бы эволюционным путем. Я имею в виду, я считаю, что наша проблема в том, что у нас никогда не бывает политической элитой, преемственности политической вот этой элиты. Потому что через каждые 50 лет у нас на корню уничтожается политическая элита. И плюс у нас такой народ, что у нас не было вот этого сословных делений, вот этого, чтобы как-то... Вот я к тому, что вот на 90-й год Муса был такой же романтиком молодым, который, зная нашу историю, там борьба, война, обида на Советский Союз. То есть вот сегодня же Муса говорит, что он считает, что они допустили ошибку, что народ прошел через войны. А если мы посмотрим на все остальные республики, даже союзные, автономные, у всех почти у власти остались эти партократы. Тот же самый Татарстан, Казахстан, без разницы, Азербайджан. Везде, хоть и Советский Союз рухнул, свобода, они тоже могли бы вот так же выкинуть своих этих, которые остались, оставили которых у власти. Они же тоже партократы. Но они их оставили, вот зная их опыт, то, что сказал Муса, они хозяйственники. Они их оставили, а лучше как бы... война, она всегда есть нехорошо. Вот сейчас Муса, если бы... Вот сейчас эти события происходили бы, вот Муса был бы вот в этом возрасте, вот тогда, может, Муса и сказал бы, не надо спешить. Лучше эволюционным путем это проходить. Примерно вот такие мысли. Не знаю, это вопрос или нет. Ты за него отвечаешь, да, сразу? Я Я так согласен с понял, что этим. ты за него отвечаешь. Можно мой вопрос закончить? Да, Сэм, заканчивай. Это были мысли вслух от нашего Дзурдзукети. Пожалуйста, Сэм, заканчивайте ваш вопрос. Никаких проблем. Продолжайте. Муса, как вы думаете, после убийства Жохара Дудаева у этих интригантов были развязаны руки или нет? Да, конечно, развязаны были руки. Разброд пошел там и так далее. Но народ, несмотря на гибель Дудаева, на геройскую гибель Дудаева, народ продолжал оказывать сопротивление и победил. И сломал хребет ядерной державе. Да. А интриганты закончили свое дело, да? Так? А интриганы интригуют до сих пор. Баркалдерес Муса. Сэм, вы закончили ваши вопросы? Да, Баркал. Потому что нашей редакции нравится, когда вы задаете вопросы. Вы просто один из величайших людей, которые задают прекраснейшие, великолепнейшие, изумительные вопросы. Опять же, я бы продолжил мысли вслух, может, это и как вопрос, Да. Муса, может, воспринять. Здесь не надо мысли вслух. Если у вас есть вопрос, давайте, да, вопрос. вы задаете. А мысли вслух, пожалуйста, придержите. Мне напомнило это революцию в феврале, временное правительство. Это как бы Чечено-Ингушская республика 90-го года, а потом власть это свергли матросы. Не надо. Аналогия с русской историей нам здесь не нужна. Россия нас абсолютно не Аналогию интересует. я там вижу. Я понимаю. Вопрос есть у вас? Да, Ленин потом пришел, да, видели это. Давайте, дорогие друзья, если у вас нет вопросов, наш гость устал, а человек все-таки, он не молодой, давайте мы ему дадим возможность отдохнуть. Я думаю, что вы имели возможность задать свои вопросы. Также мы провели с ним интервью. Как вы знаете, у нас всегда такое правило, у нашей редакции, в вашей
у вашей редакции, у вашего покорного слуги. Мы задаем вопросы, а наши гости имеют право отвечать, не отвечать, пропускать вопросы, а также врать, если хотят. Понимаете? Это их право, суверенное право. Поэтому мы, когда задаем вопросы, мы не стараемся получить те ответы, которые мы хотим услышать. Это не наша прерогатива. А человек, который к нам приходит, он отвечает. И наши слушатели, вы, а также и другие, кто нас будет слушать, они сами сделают выводы. Мы не спорим ни с кем здесь. Это не тот формат, еще раз напоминаю. Хорошо, дорогие друзья? На этом мы заканчиваем наш сегодняшний прямой эфир. Муса, если у вас есть что-нибудь в конце добавить, пожалуйста, вам слово, и мы заканчиваем этот прямой эфир. Шун масан баркал хил, дал дики садир зейл, долдик все. Баркал, Муса, мы вам выражаем огромную благодарность от имени всех наших слушателей, а также всех тех, кто нас будет слушать, а по-чеченски мы всех будем благодарить. Баркал Дерес Хольгун Муса, Хокоз, Ларна, Хоца, Мухавила, Цухена, Лял, Тега, О, Игум, Шгина, Удойш, Лу, Оцнага, Нюка, Лялу, Ахмуха, Ху, Адича, Муха, Ахдича, Цан, Аур, Цуюка, Вайна, Вайхилил, Тяхар, Вайхилил, Истории, Тига, Лял, Бол, Нага, Нюка, Хилду, Гумша, Вайн Дойшча, Калдяхча, Дикду из Вайна, Пайдяхду, Цундел, Хунюга, Така, Баркал Дерес Холил, Кескест, Вохшил, Хонхеттаждар хума дацун хайнушки паржюбштал ишо шво хомерштагу тундел нохчи эдла нохчи махта ошту марш вогл марш ойл тундела хон югат ака куча болчарга вайхезан болчарга шун масарна дел реза хулил марша ойл далдикник дел дел нисват яцанантя вайнохчи ка мерша лахил. Мы выражаем огромную благодарность всем нашим участникам этого прямого эфира, нашему гостю Мусе Темишеву за то, что он пришел с открытым забралом, отвечал на те вопросы, которые ему задавались. А это уже нашим слушателям судить, были там они правдивые его ответы, неправдивые, говорил он правду или нет. Это не наша прерогатива. Поэтому мы еще раз выражаем всем нашим слушателям, а также участникам прямого эфира за их сдержанность, за тактичность, за такт, за деликатность, а также за ту эстетику, которую они проявили в общении с нашим гостем. Огромное вам спасибо. Мы завершаем эту запись. После завершения этой записи ваш покорный слуга скажет несколько слов. Баркалшун Масарна Адикел Маршаль.